неба падают мужики. Аллилуйя, это мужицкий дождь. Хей, хей. И я тоже пойду на улицу, чтобы промокнуть там под этим мужицким дождем. С неба падают мужики. Аллилуйя, мужицкий дождь. Очень разные мужики падают. Высокие, блондины, брюнеты и худые, брутальные, выносливые, сильные, скупые. Господи, благослови матушку природу. Она, между прочим, тоже одинокая женщина.